Либо я сошла с ума, либо на природе время течет медленнее. Как только в университете начались каникулы, я приехала отдыхать на природу. И каждый раз, когда я уезжаю из шумного города, мне кажется, что сложные задачи здесь решаются проще. И я успеваю сделать все свои дела, а еще и полдня не прошло. И замечали ли вы, что на природе спится гораздо лучше и спортом заниматься приятнее? А своими секретами продуктивности даже на отдыхе поделилась в ТГ-канале.